как раз обсуждаю годовщину создания одной из первых украинских словарей в 1627 году. Ох, ничего себе. Угу. Это 20 августа было, ну ладно, один день, думаю, не страшно. Не слышал, не знаю. Да, джит, пост постоянно слышу от ваших Сограждан, что какой украинский язык его ж не было никогда. Его австрийский генштаб придумал. Ну, это в ваших учебниках пишут по истории. А тут открывая большую российскую энциклопедию, написано Баринда Памба, украинский лексикограф, писатель, печатник. 1555 его рождения, 1632 умер в Киеве. Прикольно. Ясненько. Здорово. Как думаете, почему противоречит Большая Российская Энциклопедия учебнику с истории за 11 класс э, изданном в России? Не знаю. Скажите. Я если не знаю. Я не знаю куда. куда котится Россия, я не знаю. Получается, что академики академики редактируют большую российскую энциклопедию, и они есть историками. А учебник за 11 класс истории России редактируют ФСБшники. Мединский, тот, который сказал, что лишняя хромосома. Наришкин командует этим всем добром. Вот. Ну, понятно. Получается, ну, я... Угу. Здорово. Так. Да. Сказав би, що печально. Ви мене хочете вражити? Чи ні? Вражити. Вражили? Знаєте, що це? Ви, Знаєте, ви що мене це? вражили? Ви мене що вражили? Це? Як ви як ви ну, розумієте? Як Знаєте, ви що кажете? це таке? Мені ви кажете і показуєте, я навіть не бачу і не чую. Добре. Я показую так. вам один із перших українських словників, який е, виданий в 1627 році, 17 століття, Пам Баринда в російській великій енциклопедії Чорним по білому пишеться, що це український лексикограф, поет, перекладач, е, ну і так далі, і так далі. І так далі. Власне, дуже досить цікавий момент, тому що недавно була річниця, 20 серпня, видання Цей словник. Нічого так. Здорово. Здорово. Как дела, как настроение? Обсуждаю. Вот первый украинский словарь 1627 года. Издан угу. как раз годовщина. Недавно 20 первый... августа. Первый словарь. Ну, один из первых. Вообще первый 1596. -го. Но этот, угу. в принципе, тоже один из первых. Памба да, издал. Что там за слова? хоть давай, ну, для интереса просто а, а, какое-нибудь слово возьми оттуда. Да, байка. Байка? Байка. байка. Ну, может быть, какой-то рассказ, нет? Нет. Ну, да, это переводится как басня. На, басня, на да. да. басня, байка. Ага. Вот, невчастный. Ну, безучастный. Нет, это безвременный на церковно-славянский не в частное, а по украински как сейчас будет, не в частное, так, так, так и будет, не в есть, есть а слово не, не в частно, это а безвременно переводится, а, -а, -а. я понял, да, давай чуть нибудь еще какое слово, э -э безодня, безодня нет, не знаю, бездна, М -м. ну такой серьезный словарь, я спилкуюсь украинской мовой, я народился в Одессе Mm -hmm. Я довго жив на Україні, і для мене щоб спілкуватися. Ну, до речі, цікава річ: ви кажете на Україні, хоча Тарас Шевченко писав в Україні. Ну, це так, це так. Колись так говорили, і ми зараз так говоримо. На Україні. Та, та ні, я Мені подобається. Ніхто так в Україні не каже. Ну, це тільки ви так кажете. Ні, колись так казали всі. Так я кажу, що Тарас була... Шевченко писав в Україні. Я зрозумів, але всі говорили на Україні. Де ти живеш? На Україні? Тобто куди їдеш на Україну? Хто це було, було так. Ну, всі, з ким я спілкувався, з ким я був знайом. А, ви були з ним? Не з ним, з ким? З людьми. Ну, с людьми бо я знаю, но... с людьми, но я не знаю, о чем это питает. Яки, яки э, спелкуются да это даже российскую мову, хотя российской мовы нема, есть русская мова. А -а -а. Руська-то не, русская это инша. Русская то название Смотри, украинской. Да, давай сделаем так, смотри, угу. есть русский язык, российского языка нет. Так же, как ты скажешь, например, американский язык. А почему тогда издал этого моноса в первую грамматику, которая называлась Российская? Не знаю, Российская грамматика? Да. Ну, это, скорее всего, для России это было, потому что тогда была Россия. Российская, вот. но, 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 а сейчас но, российская язык. Федерация. Но язык русский. И все разговаривают не на российском языке, а на русском языке. Это, это неправильно. Это просто я тоже, знаешь, как бы задал вопрос учителю русского языка. И вот она мне долго-долго объясняла, вот все, что я... Как бы э, услышал от нее, да? Угу. Это то, что русский язык, как бы, он русский, он не российский. Угу. Ну, как то так? Ну, что-то странное. Что-то ничего не понятно, но очень интересно, если честно. Ну, да. ты знаешь, потому что, лучше, потому что... лучше почитать. Потому что, да, такие в, в том дело, что я читал, и, например, писали первые вот такие тот же Ломоносов. Почему российская грамматика? Потому что параллельно существовала русская мова. И русская мова относилась к староукраинской и старо-белорусской. То есть, даже вот этот словарь называется лексикон славяно-русский и имен толкования. То есть, э, славяно-русский это обозначает Слав'яну, це церковнославянский, а русский, русский, это и русський, це староукраїнський. І перше слово, наприклад, що я вам говорю, безвременний, це церковнослов'янський, а второе, невчасний це руська мова. Безна, це церковнославянский, безодня це українська. А щоб відрізняти э, ці мови руську від російської, до. 18 століття писали всі е, ці господи, е, писали, боже, не можу згадати одного, одну людину. Коротше, відрізняли рутенську від московської, тобто підписували її московською мовою, о, щоб відрізняти ці дві мови. А потім відрізнялася російська і руська, а потім якось якось от, перейняли назву руський язик, хоч, хоча не ясно, який в нього толк. Просто. Угу. Ты знаешь, мне интересно стало. Я даже вот погугли почитаю вообще корни, откуда, даже... откуда вообще пошло. Интересно. Ладно, благодарю за общение. Было приятно пообщаться. Давай, удачи тебе. Давай. Ну вот. Хотя бы человек интересуется. Здрасте. Вы из какого славного города? Славный говорит Хайк. Ясно. Ну, какие тему разговаривать. О, ну как раз интересная тема у меня про... Знаете сегодня какой день? Какой? Это был вопрос к вам. Да, слушайте. День как день, рабочий день. Ну хорошо, день как день. Вот завтра, завтра угу. будет День Государственного флага Украины. Я вот как раз обсуждаю историю нашего славного флага. Это mm -hmm. демонстрация флагов mm -hmm. станиц казацких на Кубани. Видите, какие основные mm -hmm. цвета? Mm -hmm. Ну. Швеция, я понял. Швец. Ну, ну, Швеция. Ну, в Швеции же Швеция же такие же у них цвета. А в Швеции когда флаг появился? Ну, no, пораньше, чем у вас. Да, неужели? Первое упоминание okay. нашего флага это 1410 mm -hmm. год. Районвальская mm -hmm. битва. Да, да я Ян Длугож а описывал а вы, в деталях. А, а, можно, а можно я вам сейчас просто больше хочу сказать? А у вас на груди что? У меня на груди княжеский знак Великих князей Киевских. Рубашка как называется? Рубашка вышиванкой называется. Национальная одежда но украинцев и называется. белорусов. Ясно. Но, но а, только не русских. И... У русских там какой а -а. национальная одежда, скажите, пожалуйста? Ну, косоворотка у них. Можете мне показать косоворотку? Ну, легко. давайте. А, в интернете? Я вам сейчас... Я... Хорошо, давайте. В интернете, Но, так а как, в интернете. А, а вы мне что показываете сейчас? Не интернет, я, что ли? Блин? Я за, три, вы чего? я за два года общения ни разу никого не видел косоворотки. Представляете себе? С так, а у нас потому что 150 народностей. Вы чего? Сошли, что? А, у вас получается... У вас... Русских как таковых нету, да, получается? Это все кто-то а, ассимилированный. Ну да. Это, это как в, это как в Польше, у них тоже никого нет, поэтому а, все так. имеют. и потом разделяют. Какой умный вот, человек под... попался? Сразу видно. Ну конечно. Вот а лицо... империя, знаете, ч... а, а вы знаете, чем империя, а вы знаете, чем империя отличается от? Вы что-то так прыгаете, прыгаете, как этот, как заяц. Расскажите мне, пожалуйста, а когда была создана российская империя в принципе? Я вам просто объясняю. Вы знаете, чем чем это? В принципе, когда создана империя была в России? Я вам, отв... вам отвечаю. знаете, чем им... что было до Российской империи? Почему выходили газета первая на так называемой России, ведомости в Московск, о военных и иных делах, о достойных знаний и памяти, случившихся в московском государстве и окрестных странах? И если вы откроете, перечитаете их все, там везде будет московские войска, Москва, московский царь, московские послы и так дальше, и так дальше, и так дальше. А э, те жители Львова, например, не называются русскими. Русское место Львів и русские войска оттуда выходят. То есть Русь из Львова противопоставляется Москве из Востока. Вот как получается. Знали про такое? Вы вообще поняли, что вы сказали сейчас? Я. Я даже... понял, да. Я вам задал вопрос: куда ваша империя была создана? Вы на него не смогли ответить. Я вам такой ликбез сделал: что на карте Семена Ремезова, начало 18 века, никакой Российской там империи, России и так дальше нету. Есть Московское царство. И на второй карте более архаичное, Великое княжество Московское уж никак сюда ничего не вяжется. Так бы я вам очень, очень рекомендую поинтересоваться собственной историей, углубиться. А то я вижу, вы так скачете очень хорошо. С чего начали-то вообще? Мы начали с флага истории. расскажите историю российского Нет. флага. Мы с да. косоворотки начали. Не. Пробел чуть-чуть у память. Я сразу сказал, какой сегодня день. У вас, кстати, сегодня день государственного вашего флага, который, кстати, под, под который маршировали в 43 году первая гвардейская дивизия, которая служила немцам. Вот. А потом, как бы я вам рассказывал, вот первый, первая хоругва, вот королевство Русь, скорее всего, тоже такая была, потому что печатки с левым этим уже были тогда. Вот козацкая хоругва, видите, цвета такие же. Это на картине Ильи Репина есть такие, э, то ли хоругвы, то ли копья и, и так далее, и так далее, ну, ну, и потом, так далее. Вы это французам расскажите, англичанам, они это знают хорошо. У них там что? цари ваши, ну, ваши украинские цари, Зеленский царь там был там скажи мне что ты мелешь вот, ну, э, вот серьезно у тебя связанные как-то в ди диалоге связанные какие-то франзы между собой я вас спросил не тебя а вас я тебя спросил у тебя откуда вообще такая нагрузитто косоворотка Боже, загугли, что такое косоворотка, как она выглядит, хотя бы просветишься в своей жизни, а то э, ничего же не знаешь. Кстати, интересная тема насчет вышиванки, насчет вышиванки. Кстати, у белорусов, вы знаете, что у белорусов на флаге прямо вышиванка? Интересный факт. Ну да ладно. Есть такая интересная вещь, как Мартыновский квад. Это, если я не ошибаюсь, 7 век. 7 век это один из первых славянских первых славянских да кладов и вот смотрите кто там кто там есть это нашивки видите это нашивки они вот видите похоже что-то там есть какая-то вышивка это ну, понятно первые славяне не в принципе и так все это носили это было очевидно но все же чтобы точно подтвердить, вот эти, вот эти фигуры, э, ну, не фигурки, нашивки, они подтверждают. Они подтверждают как раз-таки древнюю историю э, украинской вышиванки. Хоть понятно, что до, после этого особо ничего не зафиксировано, но мы понимаем, что люди носили это веками. Вот и все. А у вас что там? Что там у вас? Откуда у вас суворотка взялась? Я говорю, лопата как будет на украинском языке? Украинец. Да, вот этот человек в офисе сидит, у него там работа кипит, он на всю душу должен работать, а он сидит, мается какой-то чепушной. Вот даже не общается, просто говоришь за флаг, он прыгает на империю, говоришь за империю, он прыгает на слова, говоришь... Говоришь, даю я на третье, четвертое, пятое. Давай же, железобетоном. Вот это такое общение с ними. Там же каждый раз вот, невозможно никого встретить. Тут ничего нормального нет. Вот просто вот, вот, вот это вот, и все. Что? Привет. Привет. Куда? Давай, собака М -м. Очень классно. Да. Ей точно повезло в жизни? Вот была бы у меня такая жизнь вообще. Я ей завидую. Я тоже. М -м. Откуда будешь-то? А если скажу ты не начнешь там митинги устраивать говорить, фу, фу. Митинг? мы же живем правильном обществе. Где митинг здесь, вот в комнате на стене, где мне устраивать? Да, ты не будешь там харкаться в меня показывай. Да? Хорошее у тебя, конечно, мне не обо мне. Да нет, просто обычно люди, которые сидят, так делают, когда спрашивают, а. типа из другой страны. Наши. Угу. Я понял. Да не, вроде я такого не видел, чтобы прям вот так показывали что-то. Если вы говорите, откуда вы? А откуда? Если не секрет. Ну, с России. Да это как бы очевидно. Флажок есть, правда. А город какой? Может? Ну, Тюмень. Тюмень. Понял. Далековато, конечно. Я с да, угу. да, поняла, Да, хотел у вас э, спросить: э, вообще всех сегодня спрашиваю: была такая новость, что Евросоюз призвал Российскую Федерацию признать ответственность э, за сбитие МН-17 малазийского боинга. Слышали? я последний раз новости читала, лет 8 назад. мне 手机。 Это, звісно, максимальна антилогика, я даже не знаю, як Комментировать. Вообще. Вообще. Один твій лайк це 10 нових глядачів, рекомендованих алгоритмами Ютуба. Проте, через безкінечні атаки російських ботоферм український контент опинився в тіньовому бані. Підтримай українських блогерів лайком та підпискою не тільки на Ютуб, а й в телеграм-каналі, щоб мати доступ до всього матеріалу використаного відео. Slav Ukraini.